наші козачейки. Гарно стрій тримаю, варварів рашистів земельку складаю. Что не так? Где не так? У вас. У нас все нормально. Чем мы недовольны? А что недовольны? Где ваш адреналин? Почему вы не пьете? Не пьем. Почему ты, почему ты энергетик не хочешь выпивать, расслабиться? Либо... Зачем? Фу, а гармония. Почему... Она ж сердце садит. О, а ты хочешь бессмертно жить, что ли? Бессмертно? Нет, но зачем садить сердце? Это ж двигатель. Без него человек не может. Да ладно, ты выпил, и тебе повышается кофеин. Ну да. И сердце садит. А ну и что? Ну что-то ему что чего, садит, сама жизнь садит сердце, а еще помогать? Зачем? О, ну и так стресс, там жена. Какие есть, стрессы? Правда. Перестань. Да, стресс. Вот. А в душе много пресса? Не так уж? Мы же не, не -е -е, ходим. Нет, не туда, мало, стресса. Ты что? Все спокойно, а, все ты... ровно, все хорошо. Все четко, все на позитиве, да, у тебя? Конечно. Ничего. Конечно, так и жить вот так. Ну вот. да. А так а, общение в чат рулетки? Все нормально. Все нормально. Да, да? Не, не, да, веселый, не обращать да, на идиота пом... внимания, и тогда вообще да? классно. Конечно, конечно. А вы кем работаете? Пенсионером. Пенсионером, да, хорошая деятельность. А как вы отдыхаете часто? Постоянно. Там куршевель, там помпезно отдыхаете. Не, да? не Свои так. отдыхи. Да? Зачем куршевель? Да. А -а -а. Самое главное место отдыха. Да, а также же биться, ниться не хотите? Yeah. Что там интересно yeah. для пенсионера? Ну, расскажите yeah. Ну, не знаю, может, там а, а, с какой-нибудь француженкой Кроусан покушать. Мне хотелось бы croissant. с какой-нибудь блондиночкой. Croissant. Да, Кроусан. <laughs> так вот. Она такая, она такая красивая, такая в короткой юбке, у нее так волосы от ветра делают, на ногу много положил. Yeah. <laughs> Я женатый человек. Мне жены Женат. хватает. Ну, а может, общение, да, это это пом помогает для брака, разнообразия, то все. Нет, nee! да. зачем? Да. Зачем, да? Вы католик, что ли? Нет. Да? А кто вы? Про Православный. Православный? Да. А что, католики не позволяют себе с другими женщинами разговаривать? Ну, да. Кто вам сказал такое? Чушь. Ну, они более они более религиозные поляки, это все. Более религи... религиозны? Врут. Ну да. Я, я жил в Польше, я жил в Варшаве. Они более религиозны, чем взять тех же украинцев, русских. Не знаю. Вы не, вы не согласны? Нет. Это а, все от человека чтоб, зависит. А, а православные. Не, не более. Вот смотри, а, православные не все время воевать хотят. Те же сербы, русские, украинцы, вот так все православные. Все православные mm -hmm. они А когда помешаны, украинцы вот хотят воевать? А ну расскажи а, эту а, тему. А, – ну, а, когда а, Югославия была, те же православные убивали же, хорватов, католиков, албанцев, мусульман. Были? Украинцы, так... ты мне про украинцев расскажи. Мне это интересно. Когда украинцы? А украинцы, но ну, они тоже с Польшей воевали, то все вот так. Вот. Когда? А, как это? Когда это было? Это казачий атаман, то все вот так вот. Ну правильно, хотели автономии, а поляки не хотели. Отпустили ну, бы. Ну, лучше, никто ну, лучше не лучше бы не воевал. Ну лучше с Польшей было бы. Чем лучше Польша? Ну а что? Вот чем. Смотри, вы не можете управлять своим государством. Почему сами? не можем? Потому что у вас всегда евреи. Почему у вас президент еврей? Ну и что? А что, украинца не нашлось? Я просто понять не могу. Да потому что уничтожал, Россия уничтожала. Ну, Потому что м, Бог видит, а ваш казачь Таман убивал евреев, даже? Какой Таман? Ну, как его звали? Это Петлюра? Как этот... Это а, Хмельницкий. Звали? А, Хмельницкий, да? Да. Нет, он убивал. не убивал евреев. Да он, да, он ненавидел евреев. Не было такого нигде, не записывал? Он дань просил вот так вот. Нет, не просил так дань вот. у евреев. О, он прям такой, такой святой был, да, такой хороший. Не, он не святой был, но он таким не занимался, ему не надо это было. Зачем? А, а, а почему ты так решил? Ну а зачем ему это? А почему бы нет, вот так вот он, Ну а он, зачем? Он, он, он разбойник, понимаешь? Все смотри, все. Как почему разбойник? Как ты определил, что он мне, разбойник? Смотри, а, донские казаки, терские, они более такие разбойники, они только воевать могут и грабить. Подожди, при чем тут донские казаки и Хмельницкий? Ну, ну, я вообще говорю, казаки же, по, по сути, же, ваши же люди. Наши люди. Ну, вот они все а время. Кто, воевать как любят. ты определил, что они разбойники? Ну, они на Кавказе любили там разбойнич, воровать, грабить. На Кавказе? Да? Ну, конечно. Какие казаки на Кавказе были? А, ну, эти ростовские, Краснодарские. Подожди, так ты же не путай, разные казаки. Ты знаешь, что казачество ну, да. было от я яицких казаков аж до сербских? Ты да, же да, всех было, не путай их. Ну смотри, ну давай так православные любят воевать. Ты согласен? Нет, ну ты ни один пример про украинцев православных не сказал, который любит. А ну я про Хмельницкого уже сказал же, что он евреев убивал. Не убивал. А с чего ты решил, что не убивал? Ну потому что я читал, в отличие от тебя, про Богдан Хмельницкого. А Я смотрел видеообзоры вот так вот там. Ну, видеообзоры, ты же проверяй видеообзоры. А ты проверял книгу? Это что, твой папа писал? Конечно, oneself, я проверял. проверял. Я каждый источник О Hence. проверяю по параллельным источникам. Ни одного а наказа нету про убийство евреев. Но. Зачем? Евреи деньги да приносят государству. Зачем их убивать? Смотри, ваша власть сама виновата. Тимошенко, кто там у вас был еще? А что Тимошенко виновата? Ну, она какая-то странная была. В чем странность Тимошенко? Расскажи это. Кто там у вас был? Президент еще был. Ну, Порошенко был. Подожди, у вас Кучук, да, был вроде, да? Кравчук был, Кучма был. Да, Кра... Кравчук нормальный был, более-менее. А кто ненормальный а... был? А кто после него был? Кучма. А потом? Э -э потом был этот э -э Ющенко. А Ющенко, а он тоже нормальный тип был. А потом? Потом Янукович. Янукович, он плохой был. Ну, он трус оказался. Да, он, он да. И а, зас, он, он, плясал он заслан под Россию. Он заслан на казачок, да? Не, он при чем тут заслан? Он просто тянулся к России и выполнял все требования Россия. Путина. М -м -м. А, он, а народу не понравилось это. Что? А как же Тимошенко пожелать Почему ее не видно сейчас? Ушла с политической арены. Да? А мне нравилась Еркоса, такая симпатичная женщина была. Ну, как женщина, может, и это, а как политик, я бы не сказал, что она хорошая. Да ты только сейчас говорил, о чем она плохая была. Так я же думал, у тебя сведения какие-то есть? Нет, я, видишь, я... Я знаю о политиках многое. Когда я про нее, ты за нее заступаешься, тебя не понять. Ну, смотри, я хотел узнать, какие данные у тебя есть про нее. У меня много есть данных про нее. Ну, да. Я думал, у тебя есть какие-то данные. Нету идеальных а, политиков. Да, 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 да. Но ну, смотри, а, но ну, этот а Ющенко нормальный был, мне он нравился. Так вы, но ну и политики были нормальные в Украине. Да, а да. А были, которые не очень политики. Это ж мы. Украина молодая страна. А, а как ты относишься к сербам? Они тебе нравятся как народ? А как я могу относиться к народу к сербам, к примеру? Ну просто я просто свое мнение спросил. Как тебе они? Э, как народ, как народ да? Но они больше за русских, как тебе? Почему сказать, как... Э, э, за русских? Как ты определил? Ну, потому что братский народ, они, они любят. Что такое братский народ? Русскую. Ну, когда там футбольные фанаты бывают, они объединяются, калинку малинку поют. Когда, ну и шо? То, что? а когда мать был между Сербией и Украиной, там калинку малинку пели, издевались над вами. Был уже? ну, так это же ну, так я, это я, я, фанаты! А, ну, это... много, извини. А, а что тебе еще нужно лишь там, блин? Так это а, фанаты, 4... смотри. А, ну это же 400 тысяч пели. Не, послушай, послушай. Фанаты, это же фанаты, это молодежь Нет. так развлекается. Не, ну смотри, ну это же 400 Пускай тысяч. Пускай развлекается. Два человека. Ты же согласен, это же огромное, 400 тысяч. 400 тысяч? Да, Нет, это же большая цифра. Ну так а что, ну пели, дальше что? Ну тебе это приятно, что... Мне все равно бы на это. Все равно, да? Ну, ну ты... когда, а, но ну, все равно тебе ты же хохол, правильно? А кто такой хохол? Ну не знаю, так обычно так называют там русские вас. Ну так ты же не русский. Ну да я, ты украинец, да, правильно? Я украинец, правильно. Ну а ну тебе разве это приятно? Что что приятно, что неприятно? Ну а что, так на стадионе вас освещают? Я думаю, я во-первых не слышал, а во-вторых, мне как-то все равно. Как было. не слышал-то? А, во всех каналах уже пока. Ну так, я не смотрю телевизор. Ну хорошо, хорошо. Ну давай так, я думаю, сербы все равно ближе к русским будут. Почему? Ну потому что они тянутся к ним. Кто тянется? Как ты определил, что они тянутся? Да вот матч был, а, там серд-звезда приходила, партизан, клубы футбольные, они так друг друга обнимали. Ну футболисты. так обнимали, так это молодежь. Ну а там, сегодня, там, по там там... Послушай, были. фанаты сегодня дружат, завтра бьются. Там же это фанатская. Но, они... Но они, же вас не поддерживают эти фанаты. Ты а согласен? как они должны поддерживать нас? Ну хотя бы молчать, или либо. либо не подожди, смотри, э, много украинцев в Сербию ушло, ну женщина уехала в Сербию. что mm. Серб... их обижали? Никто не обижал. Mm. Поддержала Сербия, приняла наших беженцев, все нормально, mm. никаких нету за. Причем тут? Фанаты, это ж дети, полудети еще. Ну, они так развлекаются, что ты на детей... У меня вопрос к тебе, подожди, у меня вопрос. Ты что, на детей обижаешься? Я не обижаю, там, извините, там болельщики 45 летний разве дети назовешь 45 Да бывает, ну и попадаются старые, ну в основном дети фанаты. Ну, большинство фанатов там это 30-летние, большинство массы. Не, меньше. Я же был тоже фанатом, так что это 16-15 а лет. А Ты за какой клуб болел? Киевская Динамо. Киевская Динамо, да? Да. Так что Когда я был фанатом. Да? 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 Ты... Не, да. уже после Лобановского. Да? Mm -hmm. да. А, ты за... а, ты за... а ты застал, да, Лобановского? Да, но я его не видел. Не видел, <свят> да? А ты на матчах был Лобановского? <свят> не, не был на матчах. Не было, да? Не было. Mm -hmm. Вот, потому это фанаты. А сербы нормально воспринимать. Я не слышал, чтобы они плохо об украинцах... Их... А что нам делит сербии? Uh, ну, я просто сказал, мне просто интересно было твое мнение узнать. Ну, так сербии. я говорю, это же не русские. Русские, да? Это отдельная цивилизация. Россияне, да? Да, Но это отдельно. Соседи. Да, это отдельно. Они постоянно такими были. Такими, да? Mm -hmm. Да, они же постоянно воевали. Вот да, вот русские да, постоянно воевали. Они же переняли монгольское э, управление. Что царь скажет, mm -hmm. то они делают. Mm -hmm. Понял, понял. А хмельницкие же тоже э, ему помогали турки? Да, помогали. Так это советские нарма э, нарративы, что мы с турки только. Мы постоянно с турками жили нормально. Мало того, mm. была ханская Украина mm. на территории э -э Турции, ну, которая контролировала, и нормально. Mm. Да. А ты хороший, а, ты хороший мужик, мне было приятно пообщаться. Добрый. Сохранить да тебя Всевышний, твою, твою семью. Спасибо. И побольше, побольше тебе, побольше тебе и Ниццу. <свят> <и свят> <и> спасибо, <свят> Давай, себя. Всё, спасибо. Все, да. спасибо, спасибо за разговор, спасибо.